Ради имени Таха, Ясин и Ахмад, Аль-Кяусар и Аль-Кадр, всех имен райских врат, ради книги Аллаха, Таврата Мусы, и Забура Дауда, Инджиля Исы, мне позволь только с теми товарищем быть, кто Захру не предал, верность смог сохранить. Сколько долгих ночей, не уснув до светла, ты в молитвах за нас, о Захра, провела, чтоб не сбил нас никто с Ахлебейта пути, нас Аллах сотворил, чтоб за ним идти. И теперь, когда ясен нам истинный путь, все сомнения отбрось, и свободным ты будь. Все блага этой дуньи, как блеск мишуры, наша жизнь нераздельна от сына Захры. Эта жизнь скоротечна, лишь дней череда, можешь рай потерять и тогда. Впереди только скорбь и беда навсегда. Если сердце твое от любви горячо, не жалея, отдашь все, подставив плечо. Если искренне веришь и ждешь его ты, несомненно, пополнишь мессии ряды. Сколько раз на джума ранним утром не спал, сколько раз ты дуа плача нутба читал, из души его вынул печали шипы, или скорбь увеличил, как люди толпы. Что готов ты стерпеть, чтобы рядом с ним быть, сможешь горькую чашу лишений испить. Если правду о нем в твоей речи узрят, его воинов в битве возглавишь отряд. Если дал ты присягу имаму Махди, если боль угнетения бьется в груди, знай, на верном стоишь ты пути. Впереди, впереди рая двери, встреча с Махди. Его видит превыше всех райских услад, его слышит дороже земных всех наград. Милосердия дождь, он и ветер любви, настежь сердце свое ты ему отвори. Он придет, он придет, он придет, позови. О Аллах, ради света творения Махди, ради яркого мига рождения Махди, ради сердца, зажатого скорбью в тиски, ради твердой, как сталь, милосердной руки, ради месяца нам подарившим Махди и сияние мир озарившим Махди, ради слов поминания детей Фатимы, ради знаний, сметающей джахили тьмы, ради знамени будущей битвы Махди и пронзающей души молитвы Махди, ради слов восхваления преславен Аллах, ради первого слова во всем бисмиллах, ради тех, кто прожил жизнь в угоду Махди, тех, кто молит у Бога прихода Махди, ради уст восклицающих «О мой вали», ради фразы «Аллах, Мухаммад, я Али», ради славного имени Кунья Махди, ради горьких потерь и побед впереди, ради сабра пророка и мести Махди, ради 313 вместе с Махди. Для служения ему дай мне сил не устать, за него, за победу, дай жертвой мне стать, дай дождаться зухура, желанного миг, дай увидеть его светлый лик. О, Махди! О, Махди! Ты приди!
луна, от которой ночами светло. Я из тех, у кого на пути рассвело. Ты звезда за завесой дождя хмурых туч. Я из тех, кто уверен, пробьется твой луч. Ты как солнце, которое дарит тепло. Я из тех, кто согрет и кого не сожгло. Ты река, чья вода для земли Божий дар. Я из тех, для кого твоя милость нектар. Ты вулкан, что проснется в назначенный срок. Я из тех, кому гнев твой свободы глоток. Ты как ветер, стирающий знаки времен. Я из тех, кто дыханием твоим опьянен. Ты из света пророка, что создал Аллах. Я слуга твой с рождения, с надеждой в глазах. О, надежда сердец, полных страха, где ты? На могиле Захры, свет Аллаха, где ты? Плод прекрасной любви, проявление таха. О, душа, что свободна от скверны греха. Тот, кто болью живет Кербелы, то, чья ярость острее стрелы. Кто с Аббасом убит, по Зейнаб слезы льет. Кто знаменам Хусейна упасть не дает. О, Саджада слеза, о, Бакира глаза, о, Садыка дуа, о, Кязыма любви и надежды слова. О, Ризы светочей и опора Джавада во мраке ночей. О, моленья ходи, о, возлюбленный сын Аскари, ты приди, где же ты, где же ты? Я так жду, ты приди. Шепчут губы без устали имя твое, рвется сердце к тебе день и ночь напролет. От пророка к тебе непрерывная нить, ко хлебейту любовь помогает мне жить. Если чья-то душа не нашла к тебе путь, оскудела она, не познав твою суть. Жизнь бренна без тебя, мимолетна она. Дай зухурам твоим насладиться сполна.